Сегодня я вам покажу, как сделать прикольный камин. Так, берем любые лестницы, делаем так, как показано на видео. Так, потом так делаем так вот, потом делаем вот так. Да, пока что кажется не очень красиво, но потом вы все увидите. Так, не, конечно, камин будет не такой красивый, может, у других. Ну, просто я сейчас его только сейчас придумал. Так, значит, вот так. Потом делаем вот так. Потом закрываем вот так. Тут закрываем это, и сначала сюда костер. Закрываем. Потом делаем красивую такую слоечку. Такую. Вот так. Что вот здесь, так. Потом делаем дырку. Или без дырки можно. Короче, вот так делаем. Получится прикольный камин. Вот такой камин у вас получится. Тут можно еще что-нибудь добавить, например. Так можно. Вот так еще сделать. Потом сюда можно поставить цветы или еще что-то. Сейчас только цветочки найду. Поставлю их. Допустим, розы и что любит Фиксай. Уже забыл, как они называются. Сюда ставим и сюда. Получается... Подождите. Ладно. Получается вот такой камин. Красивый и уютный. Пожалуйста, если наберется, например, 1 лайк, выйдет новая часть. Не именно по каминам, тоже по красивым постройкам. Всем пока!